Технические звуки в сказке. Послушайте, пожалуйста, то, что обычно понятно мужчинам и мальчикам. В это время Шишкомобиль наехал на камень и подпрыгнул. Так, вот минуточку, он подпрыгнул. Посмотрите, повышение уровня звука. А вместе с ним подпрыгнули и белки. Следи за дорогой! Обеспокоенно крикнул Мирко. Пыш-Поня вцепился в руль, но машину от прыжка бросила в сторону. Вот, ее бросило в сторону, и она затормозила. Бросила в сторону кусочек из другой оперы, а затормозила из третьей. Вот этот звук и вот этот – это квадроцикл, а вот это вообще мотоцикл. И в целом приходится собирать для Шишкомобиля вот такой наборчик.